Всем привет, ребята, это я, Тиша. Сегодня мы будем играть в игру Roblox. Я специально поменял скин для этого видео, как будто ностальгический. Вот, мы играем в старую игру. Здесь очень много людей, к удивлению, но все-таки играем. Еще здесь всегда такая вот старая вот эта штука. Ладно. У меня сейчас палец очень распухший, поэтому мне очень сложно играть. И, к удивлению, если я пройду, это очень круто. Так. Это хорошо. Да. Сразу вот так вот сделаю. Так. Сразу вот так вот сделаю. Сейчас вот так вот сделаю, чтобы было круто. Вот так вот. Так. Стоп. Что? Что? Что?